Всем привет, зовут Роман, компания Опытар, занимаемся строительством, отделкой квартир, офисов, строим дома. С Евгением познакомился по великой случайности, предложил сделать сайт, сделал довольно быстро. После 10 вопросов было понятно, что он компетентен в решении этого вопроса. Была сделана демо-версия, посмотрели, одобрили, после этого произвел оплату. И сайт работает исключительно хорошо. Всем рекомендую. Спасибо огромное компании Landing Prof. Особенно спасибо огромное Евгению.